С вами канал Крутой мир. Третий и ой, второй и канал Котики третий. И видите, что Маркиза сделала с птушкой. Бля, ничего не видно. Вон. Там не видно ее? Там она птушку убила. Она еще жива! Она птичка жива еще! Вы видели это? Но она не хочет ее отпускать. Маркиза, ты тупая. Бедная птица.